Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. у патрули. Вы мне никогда в кайф не были, а я прошел три срока. Шо? Беспредельно осуждено. Успокойтесь, Ой. уважаемые. Пошел. Уважаемые. Пошел. Пошел. уважаемые. Сейчас... Вы, да. Людей куча чуть вы не угробили. Это кто это сделал? Я сделал. А кто я? Я за рулем. Лучиться сломал. Лечиться рассечение брови. А где мама, ребят? Она буквально полчаса назад вышла прогуляться, не знаю. Вы понимаете, ну, а здесь раз, есть заявление о том, что ну, ребенок ну, под угрозой. Что вы делали, ребят? -то? Машину -то? Нормально, тормозили? Нормально, тормознули, я пьяный. -то? Машину завали. Сделайте мне, защити меня. защитите меня, не вы пишу, я хочу. Успокойтесь, уважаемые. Уважаемые. Сейчас... Нам поступил вызов от граждан Наболонского района, что водитель автомобиля вел себя неадекватно на дороге, то есть подрезал, нарушал правила дорожного движения и вызвали полицию. Приехал наш экипаж, остановили водителя, попросили выйти из машины. Он начал вести себя неадекватно. Я из А, Я просто Шла машина. Почему вы не хотите пройти свидетельство на драггер? Запросто. Вы готовы? Ну, готов, конечно. Вы хотите? А что, что? Ну, проверить вас на наличие алкоголя. Да есть алкоголь, конечно. Есть? Вы согласны да. пройти по драггеру? Да. Драггер. Да. Алкотест, вы согласны пройти? Алло, а я нормальная? Что, что? Ну, спокойно, Уважаемый, да. что за разговор? Меня, мне очень да. даже, кстати, нравится. Я, серьезно? А мне нет. Да? маленькая. У, у, мали, у, у всех? Ты не вообще не... Ну... Не всех свои вкусы. Ну, не, не сексуально. Готовы да, пойти алкотест? Для меня нет, конечно. Нет? Да. А почему? Объясняю, потому что вот, ты меня предлагаешь. Мне интересно. Буквально полтора месяца назад мы остановили этот же автомобиль, за рулем сидел этот же водитель. И тоже в пьяном состоянии, но ну, увел себя немножко адекватнее. Были составлены материалы, свидетели при этом присутствовали. Мы отнеслись к нему лояльно. Автомобиль не доставляли на штрафплощадку. Приехала его жена, под расписку забрала автомобиль. Он поблагодарил, сказал, что мы хорошо работаем, спасибо вам большое. И спустя некоторое время, буквально полтора месяца, повторилась та же самая ситуация. Этот же водитель, этот же автомобиль. Закрывай дверь. Кану, а, у вас свої, да. Там все свої. Да, отлично, а за що у вас нарушники? Ви наручники. За що? Все. Ми їдемо на відділо. За те, що ви хуліганите, за те, що ви оскарбляєте поліцейських. Ви... Що... От хоч там є. Все є, все є. Як ви розмовляєте з нами нецензурною мовою, як ви посилаєте нас на невідомо куди. Это бред. Як я ви пропадаєте поліцейський з моніторингу. Да. Добре, будь ласка, підсуньте здали. Полкові засунули сюди. Нормально. Придивіть, yeah. будь ласка, документи, що ви полковник. Що ви другий раз за місяць порушуєте правила дорожнього руху, керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Yeah, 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 yeah. Ну, як ні, якщо так. Неважно, я вважаю, що якого б статусу він не був, він все одно должен быть Тому що что... Ми всі рівні перед нашим законом, ким би ти не був милиционером, міліці... поліцейським, прокурором, депутатом. Ти також чоловік і должен контролювати сі. Ти нормально читаєш, що дієш. Чому ви кричите? Чому ви кричите? Я з вами нормально розмовляю. Прошу, не поводьте себе агресивно, поводьте себе нормально. Вам не стидно? Вам не стидно, що ви працівник міліції і дозволяєте собі отак праці з нами розмовляти. Я просто... С удовольствием, Был кроисин, не кроется, в итоге я доставлю в отделение милиции, составлю на него админ протокол по 130 статье 1 и 185. Злисты на покора законным вымогам противникам милиции. Алло, бля, сказал, снимай, я хочу сидеть так. Сразу говорю, а? Что за х**? Ты урод сидишь здесь, красняешь такой. Мальчик красивый, блядь. Ой, х**, красивый. Что за х**? убил ты, Ты ж, ну, поеди с Алло, глаза пошли, а? Убью на. Алло, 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 алло. Ну, как? Что очень приятным моментом было, это то, что граждане не проехали мимо, то есть не остались в сторонке, а отреагировали на данную ситуацию, вызвали полицию, то есть поступили как ну, настоящие украинцы, которые им не все равно, не безразлично, что происходит на наших улицах и как происходит. Им очень большое спасибо. Когда узнала, что у нас формируется такое, скажем так, подразделение, как полиция, я все бросила. Говорила з роботи і вирішила все-таки спробувати, тому що хто тоді, якщо не я, вітаю патрульну службу з тим, що експерти наших двох організацій, які обирають номінантів на гендерний відставку, цього разу обрали патрульну службу. І сьогодні, коли патрульна служба має 30%, буває 30%, ми думаємо що... жінок, ми думаємо, що це є дуже позитивно. І ті позитивні оцінки, які сьогодні, дає діяльності патрульної служби, а вони позитивні. І ми щасливі і горді, і говоримо про це не лише в Україні, а й в інших країнах, що у нас є нова патрульна служба. Вони це завдяки тому, що питання гендерної рівності, гендерного паритету у вас вони є, і ми вам бажаємо, щоб вони зберігалися. Я вам вручаю з нас. Я вам пожалею, чтобы в Пенсаку патрульной службы резных было Бо Мы действительно хотим, чтобы патрульная служба была наиболее у На сеть сходи сюда. тебя То, что мы работаем с ребятами симпатичными, это вообще никак не мешает. Наоборот, это придает стимул, что идет симпатичная девочка и рядом твой. Напарник симпатичный мальчик, и когда красивые люди еще и охраняют общественный порядок, я думаю, что это должно нравиться общественности. Был вызов на Миропольскую 13Б, когда мы приехали на вызов, стояло уже три экипажа. Человек лежал на земле, э, сломанная ключица, и э, так как выяснилось, что это был вор, его побили. Ми їм оказали первую медицинскую помощь. Аккуратно. Все, аккуратно, просто так идем. Не... Ми немножко обработаем, а скоро приїде, вона вже вами займется. Хорошо? Ложим самочку. Прибули на виклик, побачили, потерпіла женщину, яка стояла з кошельком і побачили. Побачили, теж потерпілого. Спочатку ми подумали. Ну потім виявилось, що він крав кошелек. Потерпіли І Виявилося так, що було ще два чоловіка, яких затримали на гарячому. Побачили, як він витягував, потім вони його побили, потім вони зникли з місця пригоди. Люди, які поймали ворога і побили його. они просто сделали самосуд над ними. Считаю, конечно, это неправильно. Так как есть полиция, и мы могли бы приехать и по закону все это сделать. Оформить на него штраф, а так как это уже больше криминальное дело, то с ним уже разбирались в участке. Лучше, лучше стало, нет? Не темнее глаза? Виталий. Покраснел нормально. Лучше? Да, не Ключица не сломана. Не Ключица рассечение бровей. Если вы заметили, что у вас украли кошелек, телефон или какую-нибудь другую ценную вещь, конечно, вы должны первым делом это найти возможность позвонить по номеру 102, дать ориентировку, чтобы можно было его быстро и оперативно найти. Если вы можете подойти его задержать, можно его задержать, но не надо у него ничего забирать. Всего лишь нужно его держать для приезда полиции. Близько першої години ночі ми знаходились на патрулюванні по вулиці Московська. Повз нас проїжджав автомобіль, який в нас викликав підозру. Коли ми вирішили його перевірити, перевірити водія, ми поїхали слідом за ним. Що там було? Корту відділення національна Доганяємо. Даний автомобіль дуже часто міняв напрямок. Поки ми їхали, це все. Було протягом 10 хвилин даний автомобіль чуть не збив людину, яка переходила дорогу, і вискакувала дуже часто на зустрічний рух. Водії, які були в цей час на дорозі, вирішили нам допомогти. Чим самим два автомобіля за участю їх і нас, ми на силу зупинили. Даний автомобіль. На машину документи, де, де документи? на документи на машини. Документ є другається. Ми задержали даних людей. Це були азербайджанці. Молодики. Їм було на вигляд по років 20-22. З ними була дівчина Українка. Ні не знаю я. Я ти ти, ти, ти говориш, мені не знаю. Я тобі говорю телефон, бери в карман. Тебе говорять по-человечески. По-человечески. По-человечески тебе говорят, уберите меня. это по-человечески. А то, что вы чуть людей не угробили, куча, это как? Это нормально. А людей куча чуть вы не угробили. Это кто сделал? Я сделал. А кто я? Я за рулем. А кто был за рулем? Я за рулем. А кто был за рулем? Ты мне сделал. Кто был за рулем? Я из детства, да. Кто был за рулем? Я за рулем. А кто был? Как зовут его? Не знаю. Вот это он был за рулем, да? Все, спасибо за показания. На камеру записали. На наші питання, чому вони не зупинились на вимогу, вони сказали, що злякались того, що в нього не було водійського посвідчення. Він просто тікав. Права вдома. А права, тих паспорт є? А де? Теж вдома? Ні, машини. Машини. А що то так їздив неадекватно? Що так неадекватно їздив? Штехна. Ну от, так, Разворачивался на 360. по Пострижня полосі для движения по всій вулиці проїхав, по великий Васильхівський. На вимогу під проведеком просто... не зупинявся, коли смігалка і боїв, а його зупиниться говорив, зупиніться, вправо, прийняв. ні, немає вдома, просто я. Причому тут право. Нужна, коли поліція зупиняє, треба відстановлювати. Ну, Працівники е поліції не зупинилися. Ця людина перебувала в Україні по, по паспорту дві неділі. Тобто за дві неділі в чужій країні, приїхавши, він собі дозволив керувати транспортом без водійського посвідчення, керуючи просто аварійно на дорозі. Зібігаєш, mm -hmm. Коли вони відкрили багажник в пачці під сигарет. Був е, білий порошок, він був схований просто в пасі під фольгою. Ми викликали сох. Кріпі, кріп, добре. Вот они. Все, сох выпукай. А чем болезнь, говоришь? Болезнь? Да. болезнь? Да. Это что? Я за пятерый это 300, наверное, девятая, да, Ука? Талик, позвонишь 50 раз? Да, 309. Как это называется? Да, Белый порошок. Как это называется? Называется, что меня. Называется, как у вот вот это? Порошок, как да, меня, называется? меня, как меня. Как меня, называется? Как называется? Не знаю, да, это шахта. Наркота, да? це не знаю, що А вони відразу перестали говорити російською мовою. Вони її почали не розуміти. Я по-русски не знаю телефон сюди. Я ще по-русски не знаю. Дурака включає. Не включай дурака. Ну ти же казав рушни русский. Ні, я писать дай. Паспорт у кого до паспорт? Это паспорт второго гражданина. Держи. Второго гражданина. Де твій документ? Документ. На англійськам розвариш англійсь Англійська. Турецькою. турецький турецький це хорошо. Я вважаю, що після таких правопорушень, ну по-перше, міра наказання має бути дійсно сурова, тому що просто штраф у вигляді 255 гривень або проїзд на червоний 425 гривень. Ну, це якось ви знаєте, якось просто смішно, тому що ну насамперед. Могло дуже постраждать и много людей. Далее у патрулей. Секунду, извини, давай, ты снимаешь с камеры? Снимай. Слышь, Полиция, хорошо. Я как представитель закона, я обязан вызвать скорую помощь, чтобы они осмотрели ребенка. Понимаете? Потому что в данный момент для ребенка есть большая угроза даже находиться в этой квартире. Доброй ночи. Здрасте. Инспектор патрульного службы шел. Музыку выключайте. А нельзя, что? Нельзя. Ну конечно, час ночи, стоите. ребята. Тут Люди жалуются. Выйдите, будь ласка, с машины. Да, и документы приготовьте, пожалуйста. А вы так все вместе катаетесь? У вас Нет. так много? Нет, да, вы можете сидеть. Так и да, уходят. Документы на машину проводят. Да, на машине конечно. водительская. Что-то употребляли сегодня. Нет, могу там пихнуть, куда надо. Куда надо? Это, да. это паспорт, паспорт ваш. Документы не Право. Где проживаете? Проезжина. Проезжина. Но прописан на Дмитровской. Дмитрий, да? Идете послужим сейчас. Ребят, под окнами шуметь нельзя. Не, я понял, да. Музыку да, слушать музыку громко включать. тоже нельзя. После 10 вечера ну, еще да, Поступил можно? В парке, конечно, Парки, но, если так, вы там никому нет, не да. мешаете, если на вас там не будут я тоже, ну, тоже только меры. Точно ничего не взывал, бутылок не это. Точно. Я понял. Ладно, ребят, если вы хотите похудеть, езжайте понял, в парк, да, чтобы парк. тут никто на вас не жаловался. И не курите. За рулем не пейте. Секунду, извини. Давай, ты снимаешь с камеры? Поснимай. О, Слышь, э снимаю. полиция хорошо. Вот так выступаете там, делаете, я тебе скажу, мне приятнее, чем милиция, которая была. Ну ты вот сейчас что, на криминале поймал. Нет. Давай лови на криминале то, что творится в Украине. Ты хочешь сказать, что в что-то сменилось? А я извиняюсь, Нет, а как вас зовут? Меня как вас зовут? Женя, зовут. Женю, зовут. нам поступил. Я Женя, я тебе скажу, смотри сюда. Меня Женя Херсон зовут, я здесь на районе, мы я тебе скажу, общаюсь. Бля, от вас реально, вы сейчас перемена Украины. От вас будет зависеть, как народ будет понимать Украину именно в бойде в гос того движухи, которая должна идти. От вас больше понимания. И я тебе скажу, от вас зависит то, что сейчас именно, знаешь, как, как не верили власти, которая уже была. Не той власти, которая президент и президенту не верят. Не верили мусорам. Вы сейчас для меня, вы мне никогда в кайф не были. Но я имею в виду не вы, мусора. Вы сейчас это то, что без, не беспредельно а от работы. Вот поверь, я вот сейчас где-то что-то от этого, я тебе сдамся, вот так, если я произведу. Ну, знаешь, что я скажу? Они мне никогда тебя не продевели, а я прошел три срока. Что? Беспредельно осуждено. Поверь, мы такие люди, которые вы даже не с нами. Такие, которые я с мусорами всегда вот так вот. Я тебе скажу, я вас признаю больше. Я вот так вот просто людей где-то остановлю, чтобы даже вы не сделали, не вы сделали, а чтобы они не сделали, чтобы вы даже могли такого увидеть. Я базарю так, как я умею говорить. Извините, но вы сейчас... Вы сейчас на позиции то, что вы делаете страну. На вас возрождение того, что вы есть то, что должно быть. И не то, что, знаешь, как, вот я там не был, вы меня раз и прикрыли. Не от этого. А кто зависит от вас сейчас, вы Украину стоите? Вот вы сейчас, вот закону не верят люди вообще. А чего милиции не верят? Вы сейчас это переменить должны. Я вам отвечаю, вы сейчас думайте. Инспектор патрульной службы, меня зовут Алексей. Расскажите, что происходит конкретно в этой квартире? Смотрите, это моего мужа сестра uh -huh. она родила ребенка сейчас она дома не проживает этот ребенок очень болен он находится в этой квартире здравствуйте откройте дверь пожалуйста так вы являетесь тете этого ребенка правильно откуда вы знаете что ребенок болеет потому что звонила мама так. Она очень сильно кашляет uh -huh. кашляет как похоже на куклюш uh -huh. она очень сильно кашляет она сначала изначально просила помощь потом она уже не просит она сначала его потеряла а теперь она находится здесь как видите, условия в квартире очень плохие, да? Но ну, мне кажется, младенец находиться в таких условиях не должен. Две собаки, причем собаки особо опасной породы. Вот, сейчас пытаемся найти мать ребенка и будем разбираться, в чем суть дела. А где мама ребенка? Она буквально полчаса назад вышла прогуляться, я не знаю. Понимаете, ну, ну здесь есть заявление о том, что ребенок ну, находится понимаю. под угрозой жизни Нет. и здоровья. Как вы видите, Поэтому... все в порядке. Ну, я вижу. Я хотел бы еще увидеть маму и поговорить с ней. Хорошо, сейчас постараюсь обратно. В доме еще кто-то есть? Друг мой Друг ваш? Угу. А вопрос, касающийся младенцев. Здесь очень э, такие обширные права у родителей. Потому что мать – это первое лицо, которое обязано да, то есть, и, и вообще защищает своего ребенка. И здесь нужно очень щепетильно к этому все, очень аккуратно вот разобраться в этой ситуации. Это ваша дитина, правильно? Так? Можете пояснить эту ситуацию? Что вообще происходит? Приехала я с Кировограда. Угу. Вот. С ребенком. А человек там, в Кировограде, залишился, так, на дитину? Так. Вот. Приехала меня брат заявляет, будешь платить за квартиру. Две с половиной тысяч. Uh -huh. Были упреки в мою сторону, потому что я ничего не покупаю. Говорит, дай ребенка, чтобы не мучился. Я ушла из дома. А это квартира, это чья квартира? Кто тут проживает в всей Добрый квартире? Я. Так, Дарья Андреевна, вы здесь работаете? Не в декрете. у меня документы, не отдают. Почему не отдают, кто не отдает? Родители, отец, брат? брат. Ну, ситуація, звичайно, неординарна. Дівчина 94-го року народжена. Її вигнали з дому, її рідний брат з батьком, тому вона була змушена, не маючи ніякої ні фінансової, ні підтримки, ні допомоги, ні від кого. Звернулася до подруги. На даний час подруга їй допомагає з житлом, як ми бачили, яке житло, допомагає їй з харчами, з памперсами, ліками і з усім. Відносно батька і сина потрібно скласти адміністративний протокол про порушення, оскільки згідно Конституції України ні одна людина, крім суду, не має права залишати громадянина без його громадянства, без його посвідчення особи та паспорта. Насамкіли, зараз така ситуація, я, як представитель закону я об'язаний визвати швидку допомогу, щоб вони не відмовили Понимаєте? Тому що в даний момент. В для ребенка есть большая угроза даже находиться в этой квартире. Викликано співробітницю комитету по догляду за детьми, так, О, яка направляется сюда. Человек приехал месяц назад, 29 числа. Угу. Человек получил 14 тысяч. За да что? На ребенка. Ну, это но ее право. Это ее право. Но она их что? потратила я, за же не выкинула на мусорку или я не говорю, что ты их выбросила. Ты их прогуляла со своей родной сестрой. Ну, так? так и шо. Так. И с ее хахилем. Ну так и шо. Я сейчас возьму ну, под контроль это вот это... этот адрес. Так. Так. Завтра позвоню людям, они придут со службой, сюда проверят, составят акты. Угу. Так. Вот. вот это все документально мы сделаем, и тогда Боже. уже можно будет как-то влиять ребенка... Как да, забирать ребенка. Да. На данный момент мы не можем с квартиры забрать ребенка что ты поняла просто нормально, что мы пытаемся тебе помочь. То, что ты пойдешь завтра или послезавтра в Ахмадет, может быть, поздно. Ребенок не привит. Он мог зацепить, ты даже не, не можешь не знать этого. Он может зацепить любую болезнь сейчас. Здесь очень много серьезных болезней. Давай я вызову скорую, пусть они подъедут и посмотрят ребенка. Хорошо? Ты согласна? Хорошо? Окей. Після приїзду швидкої допомоги за даною адресою була виявлена малолітня дитина в дуже важкому стані. За словами лікарів, це запущена форма запалення легенів. Дитина залишається разом з мамою вже під наглядом лікарів, і в даний момент вже ніякої прямої загрози життю та здоров'ю дитині немає. Завтра будемо викликати зранку її батька, який в даний момент знаходиться поза зоною досягнення. Ми не змогли з ним. Зв'язатися, на жаль, ось піднімати всі їх документи реєстраційні та виясняти, чому сталася така ситуація, коли батько доводить свою рідну доньку до стану Вічею. І, на жаль, донька в стані Вічю була змушена залишити місце постійного проживання та не відправитись з маленькою семимісячною дитиною, невідомо куди. А саме, як ви бачили, в те місце, звідки ми їх забрали. Ось така от ситуація. На даний, момент, на даний момент дитині нічого не загрожує, слава богу, і вона знаходиться під наглядом лікарів. Дивіться у наступному патрулі. Запрещаю що які? енергетичні засоби, не, зброя, вибухівка. Ви що реально на житінка міліції? А ви ще міліціонер? О, да, да, да. А людей куча, чуть вы не угробили. Это кто сделал? Я сделал. А кто я? Я за рулем. А кто был за рулем?